стучит вам. Переживание стучит семейное какое-то. Да. И немножко как бы, да, потратили впустую силы. Вот, да. Стучат вам пустотности. Грючит вас ожидание любви. Да, и деньги. На порог вступает у вас, на порог вступает видоизменения, да, то есть какое-то семейное предложение, возможно, какая-то работа семейного клана. Стучит, кричит, на порог вступает, двери открывает вам работа, деньги вы получите, да, и трансформация ваших денег. По сути, вы отдадите какие-то долги, скорее всего, да. Что было у вас, сила была у вас, документы были у вас, да, и слезы по любви были у вас, и что у вас будет, милые мои, работа будет продолжаться, деньги будут у вас накапливаться, да, но вы будете все время их куда-то отдавать. Вот. И чем дело кончится? Дело кончится то, что вы этими деньгами решите кармический вопрос.